Всем привет, дорогие друзья! Предлагаю вашему вниманию 3 вкусных и сытных блюда на обед или ужин, без духовки. Макароны по-флотски, любимая классика без лишней посуды. Фасоль по-сербски с колбасками, ароматно и сытно. Шведские фрикадельки с рисом, нежные и домашние. Минимум хлопот, максимум вкуса. Сохраняйте эти рецепты, они выручат не раз. И первый рецепт – это настоящая классика. Макароны по-флотски. Просто и очень вкусно. Я включила разогреваться сковородку. Наливаю немного растительного масла. И сейчас режу лук. Лук я буду резать довольно крупно. Здесь не сильно важно, как вы порежете лук, так как я еще все это буду потом измельчать в блендере. Режу одну луковицу. Лук отправляю обжариваться до красивого золотистого цвета. Посмотрите, у меня вот такой симпатичный кусочек говядины. И сейчас я его нарежу такими кубиками, не слишком маленькими, не слишком большими, чтобы они легче обжарились. Но и вместе с тем я хочу, чтобы мясо оставалось сочным. Поэтому слишком измельчать не буду. Вот такие кусочки примерно. Посмотрите, лук у меня стал такой золотистый. Пошел очень приятный аромат жареного лука. И сейчас на сковородку я отправляю мясо. Мясо я буду сейчас обжаривать на большом огне, чтобы именно мясо как бы запечаталось, чтобы в нем сохранились все соки. Посмотрите, я обжариваю на большом огне, и мясо совершенно у меня не пускает сок. То есть мясо останется очень сочным. Главное все время помешивать, чтобы ничего не пригорело. Видите, какая красота. Конечно, рецептов приготовления макаронов по-флотски огромное количество. Макароны готовят и с фаршем. Конечно, тогда получается процесс намного быстрее, но тогда мясо не получается таким как бы мягким, сочным. Мне кажется, именно по этому рецепту мясо получится намного вкуснее. И, кстати, я уже поставила кастрюлю с водой, чтобы вода у меня уже кипела. Будем отваривать макароны. Таким образом, мясо я обжаривала примерно минут 7. И теперь сюда на сковородку я добавлю немного горячей воды. Хочу, чтобы мясо сейчас у меня немного протушилось. Огонь я сделаю тише. Мясо немного посолю. Добавлю черный перец. И добавлю немного сушеного чеснока. Примерно 1 чайную ложку. Перемешаю. Можно добавить чуть-чуть еще водички. Сейчас мясо я закрываю крышкой и оставлю потушиться примерно минут на 10. Пока у меня готовится мясо, отварим макароны. Добавляю в кипящую воду соль. Посмотрите, какие у меня макароны. Это вот такие красивые спиральки с бороздками. И обязательно читайте на упаковке, сколько надо готовить макароны. У меня здесь написано 6-8 минут. Будем придерживаться правил. Тогда макароны получатся максимально вкусные. Высыпаю пол-пачки макаронов. У меня здесь 500-граммовая пачка. Перемешиваю и варю макароны до готовности. Пока у меня там все варится и жарится, я порежу вторую луковицу. Теперь лук я порежу мелко. И также порежу грибы. Грибы я разрезаю просто вот на такие кусочки, чтобы видно было, что это грибочки. Сильно их не измельчаю. Мясо у меня тушится уже примерно где-то минут 10-12. Посмотрите, просто великолепно. Почти вся влага выпарилась, осталось немного сока. То, чего я и добивалась. Потому что именно вот этот сок и даст
очень приятную такую сочность нашему фаршу. Сковородку я выключаю и мясо переложу в миску. Макароны у меня тоже уже готовы. Я их сейчас солью через сито и немного промою холодной водой. Сейчас на той же сковородке, где у меня готовилось мясо, я буду обжаривать лук и грибы. Добавляю немного растительного масла, отправляю на сковородку лук. Жарю лук до красивого золотистого цвета. Когда лук обжарился, добавляю грибы. И также их обжариваю. Очень люблю именно коричневые шампиньоны. Они такие ароматные, именно очень похожи на настоящие лесные грибы. Посмотрите, грибочки с луком у меня обжарились. И пока сковородку я выключаю. В блендере я измельчу мясо с луком. И вместе с вот этим соусом, который у меня здесь образовался. Измельчать буду не слишком мелко. Снова включила сковородку, на которой у меня находится жареный лук и грибы. И теперь сюда добавляю мясо. И я хочу обратить ваше внимание, посмотрите, какое мясо именно сочное. Оно абсолютно не сухое. Отправляю его на сковородку. Хорошенечко перемешиваем и прогреваем. Я добавлю немного зеленого перца. Он очень ароматный и вкусный, и если попадется на зубок, будет очень такой приятный вкус. Добавляю по вкусу еще немного черного перца. Обязательно попробуйте на соль, и если надо, досолите. Перемешиваю. Сейчас огонь должен быть минимальный. Не надо уже ничего сильно обжаривать, мы просто прогреваем. Попробую на вкус. Отлично. И теперь добавляю в сковородку макароны. Красота. Все аккуратно перемешиваю. Посмотрите. Уже очень красиво. А сейчас сюда добавим еще немного зелени, чтобы стало еще более ароматно. И перемешаем. Сковородку я выключаю. Можно подавать наши макароны по-флотски к столу. Сегодня будем готовить вкуснейшее блюдо сербской кухни. Это гуляш с фасолью и колбасками. Оно получается настолько ароматное, настолько вкусное, что его хочется есть прямо вот с этой большой тарелки и такой большой деревянной ложкой. В первую очередь для рецепта надо отварить фасоль. У меня вот такая белая фасоль. Я взяла 300 граммов сухой фасоли и замочила фасоль на ночь. Посмотрите, она хорошо набухла, и, конечно, таким образом она будет вариться быстрее. Промытую фасоль отправляю в кастрюлю, заливаю чистой водой, добавляю в воду один небольшой лавровый листик и разрезанный зубчик чеснока. И буду таким образом варить фасоль до готовности. 2 болгарских перца я слегка замариную. Удаляем у перца семена и перегородки. Перец разрезаю вот на такие дольки. Перекладываю в миску. Приготовлю маринад. В кружку всыпаю неполную столовую ложку соли и 2 столовые ложки сахара. Добавляю 2 столовые ложки уксуса. У меня уксус 7%. И заливаю кипятком. Кипятка я беру 500 мл. Перемешиваю. Заливаю маринадом перец. Закрываю сверху тарелкой и таким образом оставлю перец где-то минут на 20.
Фасоль у меня фактически уже готова. Посмотрите. Фасоль я могу спокойно размять в руке. Сейчас она у меня горячая, конечно, очень трудно. И она мягкая. Фасоль готова. Включаю разогреваться сковородку. Добавляю немного растительного масла. Я использую оливковое масло. Можно использовать любое растительное. У меня вот такие колбаски. Можно использовать любые копченые колбаски. Достаю их из упаковки и порежу колбаски кольцами. Здесь у меня 500 граммов колбасы. Отправляю обжариваться колбасу на разогретую сковородку. Пока колбаса обжаривается, порежу 3 крупных зубчика чеснока. Не забываем помешивать колбаску. И сейчас я также порежу репчатый лук. У меня 3 такие довольно крупные луковицы. Как замечательно пахнет обжаренная колбаска, просто прелесть. Когда колбаса обжарилась, стала вот такая золотистая, аппетитная. Посмотрите, из нее вытопился дополнительный жир. Снимаю колбасу на тарелку. И теперь в эту же сковородку отправляю обжариваться чеснок. И отправляю сюда репчатый лук. Обжариваю до золотистого цвета. Пока обжаривается лук, подготовлю болгарский перец. Посмотрите, перчик полежал, он стал мягче и немного промариновался. Перец достаю из маринада и порежу его соломкой. Перец у меня лежал в маринаде, пока варилась фасоль. Он сейчас такой еле-еле теплый. Когда лук хорошо обжарился до вот такого красивого золотистого цвета, добавляю сюда томатную пасту, 2 столовые ложки. Немного обжарю пасту. И теперь соединяю с луком. Обратно в сковородку возвращаю колбаски. Огонь делаем тише. Добавляю фасоль. Перемешиваю. Лавровый лист и вареный чеснок из фасоли я убрала. Добавляю соль. Волью немного кипятка. Добавляю черный перец. Конечно, и соль, и черный перец добавляйте по вкусу. Добавляю хорошую чайную ложку паприки. Сушеный чеснок, также чайная ложка с горкой. И чайная ложка кориандра. Также я добавляю сушеный тимьян. Здесь примерно 1 чайная ложка. И всыпаю маринованный болгарский перец. Перемешиваю. Если хотите, по желанию, можно добавить еще немного воды. Закрываю гуляш крышкой и томлю на медленном огне примерно еще 5-7 минут. У меня фактически все готово. Если бы можно было передать через экран вот этот аромат, эти вкусы, вы себе не представляете, как это пахнет здорово. Сейчас добавляю немного зелени кинзы. Можно использовать любую зелень, какую вы хотите. И по желанию можно добавить небольшой зубчик чеснока. Я его натру на мелкой терке. Гуляш с фасолью по-сербски у меня уже готов. Сверху гуляш украшаем немного зеленью.
и горячим подаем к столу. Аромат просто потрясающий. Будем готовить вкуснейшие фрикадельки в белом сливочном соусе. Такие фрикадельки часто называют шведскими, но на самом деле мы их готовим уже очень давно. Сочные мясные шарики в нежном соусе или, как мы говорим, с подливой. Это невероятно вкусно, а готовится все быстро и просто. Подавать их можно с любым гарниром. С картофельным пюре, с гречкой, с макаронами и, конечно, с рисом. Добавляю в фарш сухарики, яйцо. На мелкой терке натру 2 зубчика чеснока. Для рецепта я использую говяжий фарш, можно также использовать ассорти. Добавляю соль, черный перец. Соль, черный перец и другие специи добавляйте по своему вкусу. Я также добавляю 1 чайную ложку сушеного чеснока и 1 чайную ложку сушеного кориандра. Тщательно все вымешиваю. Чтобы фрикадельки хорошо держали форму, я рекомендую фарш даже немного отбить. Чтобы понять, какой фарш получается на вкус, я отбираю немного и отправляю в микроволновку. И пробую. Если не хватает соли и других специй, добавляю. Формирую фрикадельки. Скатываем вот такие небольшие шарики. Конечно, размер фрикаделек определяйте по своему вкусу. Когда формируете фрикадельку, можно ее слегка отбивать в руках. Тогда она будет хорошо держать форму. Прекрасно подойдет на гарнир рис. Я беру стакан риса, использую я рис жасмин и точно такой же стакан чистой воды. Рис я пересыпаю в миску и хорошо его промою под проточной водой, чтобы вода стала абсолютно прозрачной. Я хорошо промыла рис, посмотрите, вода стала абсолютно прозрачная. Когда моете рис, не надо его сильно тереть, чтобы рисинки не сломались. И сейчас я сливаю все через сито. Перекладываю рис в кастрюлю. Для приготовления риса лучше использовать кастрюлю с толстым дном. Вот такие крышки, и в них есть отверстие для выхода пара. Поэтому я беру бамбуковую шпажку и закрываю это отверстие, чтобы пар не выходил. Если у вас выходит пар из кастрюли, вам, конечно, тогда понадобится чуть больше воды. Я же беру из расчета 1 к 1. Заливаю рис чистой водой, добавляем соль. Буквально пол чайной ложки. Немного перемешиваю и ставлю кастрюлю на плиту. Довожу до кипения. Как только рис закипел, делаем огонь минимальный и варим его в зависимости от сорта 12-14 минут, не открывая крышку. Ставлю разогреваться сковородку, наливаю растительное масло и буду обжаривать фрикадельки до красивого золотистого цвета со всех сторон. Полностью до готовности фрикадельки сейчас доводить не надо, они доготовятся в соусе. Сейчас их надо просто обжарить. Как раз все фрикадельки поместились на мою большую сковородку. Ее диаметр 28 сантиметров. Пока фрикадельки обжариваются, порежу мелко лук и чеснок. Для рецепта я использую лук-шалот. Фрикадельки обжарились, и я их снимаю на тарелку. Сюда же в сковородку я добавляю кусочек сливочного масла, добавляю порезанный лук и чеснок. Обжариваю до легкого золотистого цвета. Лук и чеснок стали мягче и дали свой такой чудесный аромат. Я их слишком сильно ничего не зажариваю. Добавляю в сковородку муку. У меня здесь 2 столовые ложки муки. Хорошо перемешиваю с маслом и немного муку обжариваю. Если вы хотите, чтобы соус получился более коричневый, муку надо обжаривать дольше, до такого коричневого цвета. Я хочу, чтобы соус у меня оставался достаточно светлым, поэтому этого как раз достаточно. Теперь я добавляю в сковородку воду, сначала немного, перемешиваю, чтобы получилась однородная масса. И теперь вливаю еще. Фактически мы сейчас готовим такой соус бешамель на основе сливок. Такой соус можно также приготовить на молоке.
Кстати, если вы хотите, вместо воды можно использовать бульон. Но я считаю, что этот соус получается и так достаточно насыщенным, и бульон я не хочу использовать. Хорошо перемешиваю до однородности. Если вы любите, чтобы соус получился такой очень густой, можно добавлять больше муки. Когда соус закипел, добавляю сливки. Я использую жирные сливки, можно использовать 20%. Хорошо перемешиваю. Добавляю 1 чайную ложку дижонской горчицы, она не острая. И теперь добавляю соль, черный перец и все специи, конечно, по вкусу. Огонь я сейчас сделала тише, чтобы соус не сильно кипел. Добавляю пол чайной ложки сушеного чеснока и также я добавляю четверть чайной ложки мускатного ореха. Соус получается очень красивый, такой ароматный. Посмотрите, какая у него густота. Вот мне такая густота как раз нравится. Обязательно надо попробовать его на вкус. У соуса получается потрясающе нежный сливочный вкус. И теперь я в сковородку отправляю фрикадельки. Их в этом соусе надо протушить минут 10. И все готово. У меня прошло примерно 14 минут. Быстро открываю крышку и рис перемешиваю. Огонь выключаю. Крышку закрываю и оставляю рис под закрытой крышкой примерно на 10 минут. И он будет уже полностью готов. Порежу небольшой пучок петрушки. Можно использовать любую зелень, какая вам нравится. И буквально за 20 минут готов шикарный обед. Посмотрите, какая красота получилась. Аромат потрясающий. Такие фрикадельки можно подать с любым гарниром. И с отварным картофелем, и с гречневой кашей, и с макаронами, и, конечно, с рисом. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук Позитивная кухня. Всем пока!